Значит, первый опыт я получил со скамерами в 2023 году. У скамеров была платформа, на, на платформе было все. Форекс, золото, по-моему, только крипты не было. Вот я, были акции тоже, BMW там, вот. И, и я так понимаю, что это были люди-профессионалы. Ну, жалко, что они меня так это… Ну, я получил бесценный опыт там уже о том, как может бахнуть свеча вверх, может бахнуть вверх-вниз. В общем, я расстроился, меня скоманули на две с половиной тысячи долларов. Mm -hmm. Расстроился и пошел искать работу во Франции. Да. Я из-за войны переехал во Францию, оставил, пускай небольшой, но работающий бизнес. Оставил легко, потому что все было в аренде. У меня было две товки со строительной лицензией СС-2. Мог строить все, кроме мостов и трасс международного значения. А, ну вот. Вы строительство, да, у вас больше бизнес в строительстве. Вот это больше, инженер, больше. я инженер, торгаш, да, строительство, да, это мое, мое было все. Ну, и также финансовые операции меня тоже привлекали. В принципе, давно хотел попробовать акции, что-нибудь такое вот. прям из детства шло. Я всегда знал, что я буду какими-то ценными бумагами. Ну, а сейчас это электронные ценные активы. Вот, заниматься. Устроился на работу, все как бы хорошо, выбил себе дважды повышение на работе, но понимал, что дальше работы это ж… У меня двое детей, которым нужно дать дорогу жизнь. Я понимал, что мне нужно что-то что новое, что-то свежее. И один там знакомый, как-то общались вот с ним, и он ну, давайте, не побоюсь, он хиромант, эзотерик, и как-то говорю, Игорь, помоги мне, куда мне бежать, мне, мне хочется что-то сделать, я, у меня ума талантов, я вот закрылся вот здесь на работе, и помоги мне. Он говорит, ну, я не, не, как, тебе не гарантирую успех, но попробуй крипту, и у меня тут прям так аж прям щелк осенило, блин, да у меня же там есть какие-то познания. Так, кстати, второй вопрос, Юрий, вот как и где вы вообще услышали конкретно про FFA и про крипту, вот сразу же, конкретно про школу? Маленькая ремарочка, я попросил у друга со слива курсы, я начал их смотреть, он мне дал их бесплатно, но бесплатно материал как-то не заходит, я Плюс увидел да, рекламу, да, да. я увидел рекламу Сашиных курсов, да, ваших FFA тренингов. Вот, и, и подумал, что, блин, я же эти курсы уже видел полтора года назад, а что я да, не попробовал. Может это не сканеры, может быть это нормальные ребята. Ну, я начал мониторить уже. Да? Я э, узнал, что ФФА получила премию украинской, самой большой на э, комьюнити. Вот, как бы до этого меня уже послужило таким доверительным сигналом. Вот, ну, я пошел, соответственно, дальше на контакт изучил предложение, выбрал менторство менторство в крипте, потому что я понимал, что мне надо пройти какую-то базу. Вот. На крипте э, я как бы мне было мало информации, я черпал отовсюду, и тут пришли с вашими обзорами с Андреем. Mm -hmm. Вот и вы озвучили, что в независимости от того, вы все мои студенты, я вас всех люблю. Вот я так мне вот это запомнилось. А, да, это, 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 это когда был, ну, я помню, слив сильный рынок, этот, как его, все паниковали тогда доля поддержки и, да. и это нужно это нужно всегда я просто это понимаю потому что у меня все время когда я начинал в этой сфере этого не было вот это самая большая проблема что вот мы когда начинали просто то есть я только этим занимаюсь то есть я работал на мойке и вот только занимаюсь крипто и трейдингом то есть я больше ничем не занимался это моя основная ну как бы основной вид деятельности вот и э, я просто когда начинал у нас это было как в роли токсичности комьюнити. То есть ты начинаешь, это такая сфера, вот я там что-то знаю, а я тебе не помогу, а я тебе этого не хватало. Я же говорю, что я покупал свое время обучение за полторы тысячи долларов, где мне рассказывали, что такое клины треугольники, где мне даже риски не научили правильно считать. И вот мы сейчас делаем то, что ну вот я как бы по этим ну как бы ошибкам своим да, и по своему опыту хочу, допустим, для людей, которые приходят в эту сферу, менять это, чтобы это не было так. Что вот вы приходите, вот вы приходите к нам, допустим, вы пришли к нам на обучение, вы заплатили деньги, и мы вам меняем это все. То есть мы вам меняем, вот как бы мы создаем как большую одну семью. Что, допустим, вы с нами и зарабатываете, и такие активности, допустим, и помимо трейдинга есть и алготрейдинг, бот, и так далее, и так далее, и так далее. То есть нету вот этого ущемления, как будто, что вот я там знаю больше, и я вам там вот вот. Просто у нас было такое, у меня был такой горький опыт. Вот. Я на этом потерял много денег, поэтому мне не хотелось, чтобы вы теряли деньги. Там, наши студенты, поэтому я как бы, ну вот, наверное, что ли, поменял это состояние комьюнити, поменял состояние это, компании. Это очень похоже на agile methodology в IT секторе. Это методы управления. Я в принципе вас У вас все круто поставлено. И Discord, и экстримы, и ну, кураторы, менторы все на высшем уровне, я считаю. Ну, и а... видно, что, что это все развивается, что это все. Вот следующий вопрос. Какие инструменты Девять. сейчас используете из обучения, что приносит, допустим, самый вот оптимальный результат? Вот как... Из каких инструментов? Самостоятельно? -а -а. Безусловно, это аналитика Виталика, Детт, USDT и Андрея. Я смотрю Week ревью я смотрю регулярно, я даже ловлю Фома, если у меня на работе не получается послушать ваши обзоры. Для меня, наверное, это самая бесценная информация, потому как у меня складывается понимание локально, среднесрочно. Вот. Ну, есть, Честно... База, да, вот это в голове просто как бы откладывать. Да, мне, мне надо понимать, я как бы как правильно сказать? Я менеджер, да, я понимаю, я оптимизатор, я организатор. То бишь, когда мне дают инфу, я понимаю, куда я могу пойти. Mm -hmm. Вот, я имею в виду вашу аналитику. А, а куда я могу пойти, это вместе с ценой эфира и биткоина, да. Безусловно, это чипы, они фавориты, и как бы весь рынок крути не верти, потихоньку, хоть у каждого свой характер, но все равно идет за ними стены. Сколько вам уже удалось заработать, если не секрет? Ну, вы... Не секрет, я зашел, начал как бы с малого, потом малое увеличилось где-то в пределах 12 тысяч долларов, я 3 февраля получил первую ликвидацию на 4,5. 18, по-моему, на, на второй волне пролива я получил вторую ликвидацию. Вот, ну, безусловно, я рад этому. Я рад, что я зашел на проливах. Я рад, что я вот это все прочувствовал. Я рад, что меня психологически там поломало 10 раз. Я не знал, что мне делать. Я взял свои деньги, которые я там как подушку использовал. Вот потом одолжил еще у супруги. Ну а потом, по-моему, после этого и попали к нам на трейдинг. Вот уже начали изучать конкретно всю систему, эту смотреть ролики. Я, помню, я что уже я уже и... понимал, что мне очень мало информации, мне трейдинг просто необходим. И я вот на ваших еще я вам скажу так. До, до начала обучения я благодаря вашим обзорам я вернул все себе деньги. Ага. Вот, на, да, на, знаете, на нынешний мом момент я где-то вот так, ну журнал я не веду пока, потому что ну, как нету времени. Да, когда трейдинг станет моим моим, как сказать, метье по французски, моим моей профессией, забываю уже по чуть-чуть украинские слова и русские. Вот тогда буду вести журналы. Ну на сегодняшний момент я где-то ну, смело плюс пять в долларах есть у меня у меня три бота это к тому что я вы, и... отторговали, вы отторговали вот те убытки которые у вас были да. я просто помню да. вашу раннюю позицию вы там хорошо прожали эфир на 11 эфир. Да. я просто помню эту позицию она как бы там попала в кейсы и это достаточно ну как бы она была рисковая я вам скажу, да была вовремя открытая рисковая это правильно открытая рисковая сделка была ну то есть я тоже люблю такое прожимать и это нормально когда вы заходите у вас там риск минус ну, и бывает и 10%, и 15%, но вы забираете с 3000, забираете 12 практически, там, условно, ну, как бы, почти 3x. Да, и еще да, у меня такая, вот, знаете, вот, честно говоря, может и хорошо, может плохо, от ботов осталось вот это хеджирование, я вот mm -hmm. по чуть-чуть уже избавляюсь от этого, но э, тоже был момент, когда я благодаря усреднению позиций, у меня был открыл шорт, который меня начал пожирать, да, и он... Фу, Рынок пошел сильно вверх, и я понимал, что я сейчас останусь этим чертами, и ну, разденусь. Вот, ну, пошла коррекция благодаря вашей аналитике, я понял, что сейчас будет коррекция, и уже увидел, как график начал реагировать, цена пошла вниз. У меня были там свободные, я давай усреднять, я усреднил по максимуму позицию и в итоге закрыл ее плюс 300 долларов и тем самым вытащил там, 9 у меня было в общем. Вот, Он, да. То есть минусовую, минусовую просто диверсифицировали Да, усреднял я, усреднял. По мере падения не было сразу. Я освобождал, усреднял, освобождал, усреднял. Это тоже было достаточно рискованно, но ну, оно того стоило, я как там... бы. Ну, это как раз-таки то, о чем я говорю: что те, кто ребята работают с ботами, им нужно изучать трейдинг, что, чтобы видеть вот эти моменты коррекции, умение работать это как. Отдельно, я не знаю, ниша, да? вот в этом, извините за откровенность, в этом случае вы абсолютно правы, а у Никиты этого не хватало. Я на него тогда, как бы грубо говоря, не скрываю, обиделся, да, потому что он говорил: сейчас полетим, но полетели вниз. Благо, что я поддержку поставил не один к четырем, как он советовал, а один к пяти, и еще долил. Еще долил. Ну, и ничего с этим не делал, потому как, ну, было вот пома какой-то, да, вот пока они мы начали более теснее общаться с нашими одногруппниками по, крипто, по крипте, и они мне просто-напросто открыли глаза, что бот это вообще никакой не бот, грубо говоря, а это позиция на рынке. Вот. Я тогда осознал, что я ее могу так же самое абсолютно хеджануть, усреднить. Я вытащил из минусов, и вот в апреле, даже чуть раньше, э, он меня начал тейкать. У меня три бота по некитинных рекомендациях на сегодняшний день 900 плюс. Э, позиция у каждого была по 100 долларов. Э, сейчас я немного изменил. По Пепе у меня 200 долларов. Э, позиция плюс поддержка 1 в 5 флоки, то, что вы не любите, мусор, и он плохо, плохо работает, ну, честно. Я говоря. говорю, как есть, я ж, вы же вы знаете, что мне не пишут. Yeah. Я когда если знаю что это что-то плохое, я говорю, как есть, ну как бы. Не, не... И, и, я и ВИФ. Хоть, хоть он и плохо работает, но на последнем проливе я когда за, закрыл, вытащил все, все деньги, я быстренько закупил спота и Вифа в том числе на 1000 долларов. И сейчас безумно просто счастлив и словил первый кайф от того, что и x полтора а на нем... Но это, вы даже по 0,5 его, потому что он сейчас по доллару. Да, ну сейчас я его добирал, у меня получается сейчас в среднем по 0,6. Вот, ну даже если там по, по 3 доллара его продадите, это прям будет прям хорошо. Да, да. Вот. я и супругу вот туда же пихаю, но она говорит это в скам, но тем не менее на 500 долларов пп у нее есть и на на 1000 долларов э, вифа я ей подарил, так как я уже начинаю ну, зарабатывать. Yeah. Я вот думаю, чтобы она, чтобы у нее развеялось мнение, что это скам, возьмите, выведите какую-то тысячу долларов на трассе и пойдите что-то в Афганистан купить купите живое. Я я уже я уже это сделал. Вот она хочет духи, от не может определиться, это последний пункт. Мы уже через АТМ. ATM... АТМ-банкоматы сняли. И это было позавчера. Это единственный момент, который там где-то чуть-чуть смущал. Хотя я уже рассчитывался на Амазоне, трасти карта. Я, кстати, байбит что-то себе оформил. Вот, как бы. Ну, знаю, что у вас есть экшен, и у меня есть вопросы, я не знаю. Потом задам личное. И... Это же до ну, записи на Да, распишите, потом uh -huh. просто. Вот, поэтому тут, тут, просто я говорю так тому, что, Юрий, что просто, чтобы это не было скамом, даже при заработке нужно себя как-то поощрять. То есть нужно что-то выводить, нужно что-то тратить, нужно видеть, что это живое. Потому что человек, когда, допустим, даже если он много зарабатывает с этого и не тратит, то есть он себя ничем не поощряет, у него нет вот этого вот чувства восприятия того, что это живое. То есть, то есть потом это перерастает в то, что для него это как будто, ну вот, не живое, как будто казино. Там поклацал что-то, оно как-то это. То есть вот, вот это чувство надо убирать просто. Я, я скажу, больше. Я э, детям дал по 50 евро карманных денег. Первый раз в жизни. Вот так по 50 евро каждому дал. Это мне принесло... Папа, а за, за что? Я говорю, да, это карманные деньги. Если все будет хорошо, будет регулярно. Ну вот, кстати, я вот э, хотел спросить по поводу амбициозной цели. У вас есть какая-то сейчас амбициозная цель, конкретно, чтобы это все поставить, вот там выйти, допустим, чтобы было четко там заработок пять тысяч, десять тысяч. И вообще, как планируете масштабироваться в этом направлении? Ну то есть ну... Я, я понимаю, что вы сейчас совмещаете с основной работой, потому что она как бы основную часть, это ну как бы стабильная история, которая, в которой вы уверены. Но вот конкретно вот вот этот момент. Uh... Интересно. На сегодня есть понимание, что стабильная история – это FFA и, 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 и крипта и трейдинг. Вот это стабильно на сегодня, да, не побоюсь этого сказать. Э, работа у меня вот э, сейчас просто держит. Держит, почему? Я хочу получить французские документы. Не секрет, у меня на сегодняшний день уже нет вот этого защиты от этой, который, на которой все. У меня на сегодняшний день из-за работы есть титр до сижур в Саларге. Ага. Вот. Вот он, летом буду обновляться на 4 года. Вот. Это уже более-менее какой-то весомый документ. Вот. я на работе пока только из-за документов. Ну, в принципе, платит мне тоже ничего, учитывая мой в жизненный. Я начинал Закончил я КПИ, я специалист энергосбережения, энергоменеджмента, инженер, электрик, на вот, глобальных масштабах. В 2005 я открыл свой ФОП, в 2004 я закончил КПИ, специалист. Вот, э, до 2009 -го года я работал руками, я был монтажником, еще. у меня непосредственно все познания с практики. Вот, э, потом пошли толки и другие деньги. Э, и в принципе мне очень нравилась финансовая часть. Это какая-то вот ну, я... мечта, да, которая сейчас начинает исполняться. Mm, что да. да. Мир ну, и... ну да, -да. это, это же понимаете, мир финансов он не стоит на месте. И раньше вот то, что я говорил постоянно всем, что раньше обменивали картошку на капусту, да, потом появились фиатные деньги, сейчас появилась крипта. Вот поверьте мне, лет через 10, меня вспомните бумажных денег вообще не будет, будет только золото и будет крипта. Они обесценятся. Вот, да. вот это так и будет. И тот, кто просто не зайдет сейчас, да, даже не начнет в этом разбираться, мы не говорим о том, что вам нужно там зайти и сразу там на трейдинге упасть сто процентов. Да. Тот, кто начнет просто в это вникать, он будет одной ногой в прошлом. Перебью, извините. Отвечу на вопрос все-таки. Стратегия на ближайшие 3-4 месяца это выход э, до 100 тысяч долларов mm -hmm. у меня вообще когда на крипту я пришел было месседж был x10 да? я вышел с крипты минус 16 <минус>, <минус>, да но потом ну, на конце крипты я все вернул и вот сейчас благодаря вам по чуть-чуть потихоньку отрастаю да? мне также интересно ICO IDO меня не только трейдинг интересует в принципе но в связи с работой, как бы, я просыпаюсь в 4 утра, стараюсь смотреть курсы. После работы я уставший, я, мне не сильно в голову ничего не заходит, я отдыхаю. Вот. Ложусь я в 21, у меня такой вот график. В 21 я лег, в 4 я проснулся, минимум полтора часа у меня курсы. Не знаю, или возраст, или что, но бывает туго заходят понимание, вещей, пересматриваю даже некоторые ваши обзоры, я пересматривал 5-7 раз, чтобы понять ваш месседж и настрой рынка. Вот. Ну, а вот еще вопрос тоже, представьте, что вы, допустим, вот на старте, что бы вы сказали, что должен конкретно услышать тот, кто сейчас думает, стоит ли вообще идти вот, допустим, к нам, да, в, ну, в нашу компанию, скажем так, в наш тот же самый даже там дискорд на трейдинг и так далее. Вот что бы вы посоветовали э, человеку на старте, вот что а делать, что а не делать, куда? Нет. Просто личный свой момент. <sel vintage> uh, вот первое, я, наверное, я люблю вооружаться вас цитировать. Uh, первое, чтобы я сказал, что не нужно спешить. <с1> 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 Виталик всегда говорит, не нужно, ребята, спешить. Не нужно никуда спешить. Это первое, чтобы я сказал. На... Ну, второе, конечно, быть внимательным и взвешенно подходить к своим поступкам и решениям в крипте. Вот, постараться делать взвешенные решения. Вот. Не спешить, но это, наверное, самое главное, не спешить. Потому что понимание вопросов приходит постепенно. Да. Ну вот как-то так. И теперь я хочу подытожить просто. Смотрите, те, кто будет сейчас смотреть эту запись, либо смотрит эту запись, то есть там ее будут анализировать, будут смотреть и студенты, будут смотреть и коллеги, и вообще, в принципе, кто сейчас смотрит эту запись. Вот все, что мы поговорили сейчас с Юрием, опять же, обратите просто внимание на все эти нюансы, на то, какой есть результат, какой был результат, как мы с этим работаем как мы это грубо говоря там совмещаем в работе и опять же если вы ну, как бы хотите быть следующим зрителем с которым мы будем точно также общаться да то вы конкретно можете а я же говорю что под этим видеороликом оставить вопрос либо менеджеру вот либо там с вами свяжется куратор да, и он ответит на ваши вопросы, как раз таки расскажет более подробно за наше направление, да, вот то, что мы сегодня проговаривали с Юрием по поводу алготрейдинга, по поводу трейдинга самостоятельного, по поводу направления ICO, IDO и так далее, и так далее. Вот, поэтому оставляйте заявку ниже и ждите звонка. Вот, так, ну это вот. Ну, д добавлю, не жадничайте, это тоже слова Виталия. Не жадничайте. Потеряете да, по чуть-чуть каждый день, чем один раз много. Можно 100%. также много очень быстро потерять. 100%. И верьте в себя. Добавлю всем, верьте в себя и не спешите. Все получится. Сто процентов, сто процентов, Юрий. Ну все, Ну, в принципе это то, что у нас этот. Я уже, я просто знаю, что у вас, там, по-моему, сейчас по таймингу еще этот нужно будет. Я... Покушать мне. Поэтому не хочу а вас -а, задерживать. Я знаю, что вы совмещаете все наши процессы. Все, был рад вас видеть. Да, а, и да. вам. А, встретимся спасибо. в чате. Там еще у нас будут да. дальше в субботу. Обязательно быть тоже. Будем разбирать инструменты. Буду. Там, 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 и по экшенжу я задам в личку вопросы. Да, распишите потом я как этот. Я, потому что телеграм бывает падает, я там все отвечу, все распишу. Угу. Хорошо. Спасибо большое. А И вам спасибо огромное. Все на связи. Был рад вас видеть. Да, взаимно, до свидания.